идут годам, но кровоточат раны, врагами нанесенные в бою. Спасибо, дорогие ветераны, за молодость беспечную мою. За то, что не стреляют автоматы, что мины не взрывают тишину. Вы были молоды, ни в чем не виноваты, за что судьба вам уготовила войну. Чтоб дать нам право жить на этом свете, вы шли сражаться грудью на врага. Вас ждали дома мамы, жены, дети, храня тепло родного очага. За то, чтоб звезды в небе нам сияли, за то, чтоб на дворе цвела весна. Сражались вы, и за ценой не постояли, но непомерно высока цена. И каждый год весной, в начале мая, объединяет праздник всю страну. Смотря на вас, я всякий раз не понимаю, за что судьба вам готовила войну. И слезы всякий раз встают туманом, готовы ливнем грусти течь из глаз. Спасибо, дорогие ветераны, вам всем, отдельно каждому из вас. Как кровь сияют красные тюльпаны, возложенные к вечному огню. Спасибо, дорогие ветераны, за молодость беспечную мою. Я никогда, поверьте, не устану за ваши подвиги вас всех благодарить. Спасибо, дорогие ветераны, за этот шанс под мирным небом жить.